Ну и теперь я с удовольствием хотела бы передать слово Алексею Олеговичу Кокорину. Он является координатором климатической программы ВВФ России. И благодаря партнерству с ВВФ России как раз возможность такая у нас появилась для того, чтобы сегодняшнее мероприятие состоялось. Алексей Олегович является лауреатом Нобелевской премии мира за вклад в популяризацию науки, связанной с изменением климата, и долгое время работал в МГИКОН, да, то есть IPCC, и мы знаем с вами вот этот вот замечательный доклад, один из последних, да, о котором он такой нашумевший. И вот, собственно, это тоже в том числе вклад вот этой работы. И, Алексей Олегович, вам слово. Спасибо большое. Но немножко, может быть, поправлю, что премия это была получена МГИК или IPCC, после чего где-то 3-4 тысячи человек получили очень красивую грамоту о том, что они лауреаты. Вот это немножко не то, что получили сегодня премию мира филиппинские и российские журналисты. Это как немножко разные порядки величины, но формально грамоты есть. Да, спасибо. Значит, я постараюсь в своей презентации, скорее это будет рассказ, не повторяться с тем, что говорила Ольга, не повторяться с тем, что вы наверняка уже знаете, поскольку, насколько я понял, официальные представители АРКИКОН и эксперты про ООН уже довольно много рассказывали про такую как бы официальную часть. В качестве вступления скажу, что вот подобные обсуждения, консультации для ВВФ совершенно обычное дело. То есть я, наверное, смогу назвать не менее 10 стран, когда сотрудники ВВФ той или иной страны проводят и будут проводить подобные вот обсуждения с другими странами. Конечно, это преимущественно страны небольшие, у которых и делегации небольшие, и все время приходится как-то маневрировать кадрами, и поэтому делегации часто бывают люди, которые только-только заступили на данную должность, и понятно, что у них просто технически не было никаких возможностей глубоко в это вникнуть. А ВВФ, который работает уже примерно 25 лет в климатической конвенции, ну, как и я, наверное, мы обладаем какими-то несколько большими знаниями, несколько большими источниками информации. То есть хочу подчеркнуть, что вот подобные консультации ни в коем случае не характеризуют Кыргызстан как какую-то страну, у которой там недостаточно capacity или кадров. Нет, это абсолютно обычная мировая практика. Ну а говорить о конференции сторон я пока постараюсь таких менее официальных позиций, более широко, то есть, конечно, привязываясь к тому, что можно обсудить с кем и как во время этой конференции, но прицеливаясь шире, ставя более широкие задачи. Ну и по возможности как-то несколько более практичные, потому что протокольные обсуждения тут нам вряд ли нужно, как и протокольные действия на конференции сторон. Они очень важны для наших министерств иностранных дел, но это немножко другая, скажем так, песня, немножко другой жанр. Значит, я пойду по тем пунктам повестки дня, которые мне были предложены. Мне кажется, они очень разумные, тут ничего нет смысла корректировать. Пункт 1. Международная климатическая повестка. Основные вызовы и возможности. Но это говоря очень кратко. В мире в целом есть два тренда. Первый называется углеродная нейтральность на своей территории. Вторая называется климатические финансы. Это не что-то, что давно было понятно. Еще года 3 назад это не было столь четко как бы сформулировано, во всяком случае, нейтральность на своей территории. То есть это не какие-то очень жесткие цели на 30-й год. Нет. Это не какая-то тесная кооперация стран и глобальная торговля квотами. Нет. Она не ожидается в обозримом будущем, 20-30 лет. Нет, не ожидается. Ожидается, что страны на своей территории будут снижать выбросы, какие-то к 50-му году, как Европейский Союз, какие-то к 60-му, как Казахстан, какие-то страны, вероятно, Кыргызстан несколько позже. То есть, грубо говоря, на дистанции 50 лет. Снизить выбросы на своей территории раз в 5-6. Остальное, в зависимости от
ситуации страны компенсировать теми или иными проектами, например, посадкой лесов. Ну, в России это может быть больше, в какой-нибудь Саудовской Аравии, конечно, этого гораздо меньше, там лес не вырастешь при такой жаре, это понятно. То есть тут могут быть разные варианты. Кто-то будет, может быть, заниматься улавливанием и закачкой СО2 под землю, может быть, та же Саудовская Аравия. Но это как бы уже дополнительно. Об этом мы посмотрим потом. Тут важно понимать, на своей территории, то есть уповать на какую-то крупномасштабную торговлю квотами абсолютно не приходится. Это нереально. Так? Статья 6.2, конечно, нужна. И, конечно, в микроскопических дозах торговля будет, но очень маленькая. То есть это не то, на что надо нацеливаться. А вот на проекты нацеливаться надо, на статью 6.4. Потому что совершенно понятно, что достичь углеродной нейтральности на своей территории без посторонних инвестиций не может не только что Кыргызстан, даже Бразилия, огромная и, в общем, очень богатая страна. Так? И они открыто об этом говорят. Поэтому второй тренд – это финансы. Финансы для низкоуглеродного развития, конечно, для адаптации более слабых уязвимых стран. И здесь что важно, что, в общем-то, распределяются эти финансы, слава богу, не по принципу личной дружбы, хотя такое, конечно, безусловно, есть, всегда было, есть и будут, и не по каким-то там разнарядкам, а скорее по принципу имиджа. То есть что такое хорошая страна? Хорошая страна, которая всячески демонстрирует, что она сама делает все, что может, которая не делает каких-то таких, ну, совсем негативных шагов. Вот я приведу пример, например, Перу и Боливия. Вот Перу получает довольно много климатического финансирования, а Боливия нет. Это очень небогатые страны, горные страны Южной Америки, в целом довольно сходные друг с другом. Боливия занимается риторикой всевозможной и дальше никак ничего не делает сама. Перу же, они даже пригласили конференцию сторон. И даже ее провели. Они ее проводили, если помните, на военной базе. Очень бюджетно, за чужие деньги, без какого-то особого комфорта. Очень многие были этим недовольны. То есть, а у них нет другой территории безопасной, кроме как хорошо огороженная военная база вместе Хлимы. Ну и провели, и очень хорошо сделали. Кстати, сейчас председатель той конференции сторон, тогда он был перуанским министром, сейчас он руководитель глобальной программы Всемирного фонда дикой природы по климату и энергетике, Мануэль Пулгар-Видал. И он очень много сделал, именно сделав упор для имиджа страны. И у них пошли проекты. Ну, это просто в качестве примера. Так? Имидж в самом широком смысле слова, об этом мы еще будем говорить немало. Теперь следующий пункт – основные вопросы конференции сторон. Вот я бы сказал, что у нас не одна конференция сторон, а 3 конференции сторон, которые живут во многом параллельной жизнью. Первое – это официальная повестка дня. Официальные переговоры. Наверное, об этом вы уже видели. Вот Ольга показала недавно и расписание, прочее, прочее. Честно говоря, я не вижу какого-то пункта в переговорах, который бы Кыргызстану был как-то особенно хороший или особенно плох. Вот для России, например, важно, чтобы были такие условия лесных проектов, которые бы подходили для реальных лесов, для хвойных лесов. Кыргызстану это, в принципе, тоже важно, но почему бы руками России и Канады не сделать это? То есть вряд ли нужно как-то, так сказать, самим тут проявлять какую-то особую активность. Все-таки, так сказать, переговоры явно выльются в круглосуточные, но для этого просто надо иметь совсем иную делегацию, совсем иные возможности. Так что я не думаю, что на официальной повестке дня надо как-то, так сказать, концентрироваться делегацией Кыргызстана. Единственная официальная вещь, которую я бы хотел подчеркнуть, это заявление глав делегаций. Это может быть и на уровне от президентов, специальных представителей, министров, просто главы делегации. Заявление все-таки это такая визитная карточка страны или некая шляпка на даме, где богатые страны, как правило, заявляют о своих обещаниях выделить средства, так, а не столь богатые страны говорят о каких-то своих действиях. Даже, и я бы что тут рекомендовал, тут можно хвалиться самым отчаянным и смелым образом. Да? И вот тут как раз хотя бы сказать, что Climate World Forum Кыргызстан намеревается вступить, даже если до этого не сделано было ни единого шага, это будет уже очень подходяще. Сказать, что мы рассматриваем вопросы углеродной нейтральности и всего-всего, то есть это та площадка, на которой
не товар показывают, а имидж такой некий. То есть надо воспринять это не финансовое заявление, это не план, да, но вот как раз там, как минимум там заявить о вступлении, о желании вступить в Climate Vulnerable Forum, а может быть уже и шагах, было бы, конечно, очень уместно. Второй КС – это встречи министров, безусловно. Они могут быть как весьма кулуарно, на каком-нибудь сайте-ивенте. Более того, тот или иной сайт-ивент может быть вообще посвящен созданию неформальной площадки для того, чтобы как-то министры могли поговорить в удобной неформальной обстановке, а после пойти вместе куда-то поужинать. Вот, если я правильно понял, Кыргызстан собирается сделать сайт-ивент по снежному барсу. Ну, по крайней мере, для центральноазиатских стран это прекрасная площадка. Министрам дружески поговорить. Без взаимных обязательств, в более раскованной атмосфере. Поэтому это уже, так сказать, прекрасная инициатива хотя бы для этого. Хотя бы для этого. Только, ну, это не обязательно могут министры, могут быть главы делегации. Потому что, вы знаете, официальная обстановка – это официальная обстановка. А неофициальная – это совсем другое дело. Да. И, конечно, цены в Великобритании, говорят, ужасно, но, ну, может быть, на пару рюмок чая хватит у всех. Как-нибудь это можно сделать. И, конечно, будет министерский сегмент. Министерский сегмент будет на вторую неделю, вторник, среда прежде всего, где будут собираться только министры или главы делегации, или, соответственно, президенты, специальные представители. Их будет сопровождать максимум один человек. Ну, просто переводчик, как правило, требуется во очень многих случаях, да, но не более того. Так? Зачем эти нужны? Это расшить самые сложные вопросы. Прежде всего, конечно, вопросы финансовые, выделение финансов. Так, ну, это не... Или какие-то очень сложные вопросы переговоров, например, loss and damage. Как бы все-таки открыть отдельное окно для этого, потери ущерба в зеленом климатическом фонде? Как бы так уговорить США, эти или другие страны, или не уговорить, или что-то выменить? Да? Для Кыргызстана у меня есть совершенно конкретное предложение. Ваш глава, ну тот, кто будет на министерском сегменте, настоятельно подойти, то есть, грубо говоря, пробиться к немецкому министру и обязательно поговорить о заинтересованности участия страны в международной климатической инициативе Германии. Можно сослаться на ВВФ, что вот ВВФ уже выполняет 5-й год проект в Арктике. 4 дня назад, 1 октября, мы начали очень большой проект на 4 года по проблемам водного хозяйства в бассейне Икиаму, немецкой климатической инициативы. У нас ушло года 4 на подготовку проекта. Да. Но для того, чтобы через 4 года проект немецкой климатической инициативы, скажем, пошел по водному хозяйству Кыргызстана, надо начать говорить сейчас. Хотя бы для того, чтобы установить на уровне контактов, с кем дальше замминистра пообщается с замминистра, ну и так далее, понимаете, так сказать, как на более техническом уровне вести кооперацию. Если не заявлять о своих намерениях, пусть дальше фантастических, то дистанция не будет сокращаться. Те же 4-5 лет, они абсолютно универсальны, даже что большая страна, что маленькая. Так, и Третья конференция сторон – это всевозможные ивенты, сайт-ивент, то есть мероприятия, они называются сайт-ивенты, как бы сторонние мероприятия. Там может обсуждаться официальная повестка дня, ну, а может и не обсуждаться. Зачем они, собственно, нужны? Для тех, кто ищет партнеров и желание перенять тот или иной опыт, для тех, кто ищет деньги, и для тех, кто ищет, кому дать деньги. Вот для ВВФ вот эта часть конференции сторон, конечно, самое главное. ВВФ старается привести из самых разных стран людей, сотрудников ВВФ, даже если там буквально 3 человека, познакомить с максимальным количеством доноров, чтобы они хотя бы поговорили, чтобы потом, грубо говоря, донор сказал директору ВВФ, там, европейскому или азиатскому, что, знаете, я думал, что в стране X все какие-то люди странные, чуть ли не воры, но сейчас я вижу, что там есть прекрасные люди, вот мы попили кофе, это же прекрасный человек. Вот таких совершенно конкретных примеров много. То есть, что это означает? Что нужно, вот грубо говоря, смотреть каждый день не сколько официальную повестку дня переговоров, сколько последовательных ивентов. И если там есть банки, особенно финансирующие в Азии, те или иные фонды, идти туда и обязательно что-либо говорить.
Не слушать, а именно говорить, выступать в дискуссии, подходить к людям, обмениваться визитными карточками. Если нет визитной карточки, написать ее на бумажке левой рукой, как угодно. Но вот чтобы это был вот процесс, ну, как бы взаимодействия с донорами. Если его не начинать, то тогда его начинать на следующий год. Потому что пока не начались вот эти вот, грубо говоря, просто беседы и знакомства, должно пройти несколько лет до того момента, как это выразится в те или иные средства. Так? То есть вот эта часть конференции сторон, она крайне важна. Она иногда выглядит такое климатическое ВДНХ, такая фестиваль, да? Это внешнее впечатление. Там под слоями ВДНХ, вина, пива, там всего чего угодно, еды, очень много глубокого смысла. Да? Если просто так ходить, смотреть на стенды, ну это, конечно, бесполезно. Да? Тогда лучше отдыхать в городе. Да? То есть надо выбирать финансовое и рекламировать себя. Без этого никак. Теперь третий пункт. О влиянии Парижского климатического соглашения на экономику. Тут написано региона. Да? Ну, поскольку в регионе у нас есть очень большое государство Казахстан, то я немножко сужу вопрос о Кыргызстан. Вот это влияние целиком определяется тем, что страна экспортирует. Что страна экспортирует. Так? Если страна, как Северная Корея, не экспортирует ничего, то влияния нет, конечно, никакого. Если страна что-то экспортирует, то вот на это и надо смотреть. Влияние, оно именно там. Да? И ну, сейчас известно, что Европейский Союз объявил на так называемый CBAM, то есть Carbon Border Adjustment Mechanism, но он относится алюминий, сталь, химические удобрения, сельскохозяйственные удобрения и цемент. Насколько я понимаю, Кыргызстан не экспортирует ни одной из этих продукций в Европейский Союз, соответственно, влияние здесь просто равны нулю. Какое еще может быть влияние? Вот если бы это было, да, или вот в России это есть, то предстоит заплатить за углеродный след продукции, как если по цене углеродного следа Европейского Союза. Да? По цене. Это довольно большая цена будет. Если сейчас 25 и больше евро за тонну СО2, то, скорее всего, будет 50. Да, временные сроки здесь 26 год. Заметьте, еще раз говорю, 5 лет. Вот это временной лаг между разговором и реальным платежами туда или сюда. Так называемые компенсационные проекты. Конечно, России на министерском сегменте, не в официальных переговорах, а на министерском сегменте, на министерских встречах нужно очень много говорить. Господа европейцы, пожалуйста, признайте наши проекты как компенсацию углеродного следа. Мы не против платить. Наши компании снизят выбросы углеродный след сильно, остальное будут компенсировать. Наша задача, чтобы они компенсировали юрисдикцию Российской Федерации. Конечно, не в госбюджет. Нет, не об этом речь идет, а в конкретные, проверяемые, четкие проекты, которые ну, сказать, Россия, образовав соответствующую систему, им предложит. Ну и, конечно, найдутся люди, кто захотят их делать. Да? И тут будут очень сложные переговоры. Скажем, ВИЭ, может быть, признают, а леса не будут признавать. Просто потому, что леса могут сгореть. Солнечные батареи вряд ли сгорят, да? А леса могут. Ветровалы, насекомые. И леса нет, да? Так и будут отвечать, что нет, товарищи россияне, давайте вы ограничитесь ВИЭ, а лесные проекты вы как-то там внутри для добровольцев, для тех, кому интересны именно лесные проекты. Вот это очень, так сказать, острый, конечно, вопрос. И, конечно, вопрос, а все-таки Кыргызстан, как и Армения, и Казахстан, это единое экономическое пространство. Будут ли российские компании и могут ли, будет ли это юридически оформлено, компенсировать часть углеродного следа, например, солнечными батареями на территории Кыргызстана? Ну, первый вопрос, который, если мы сейчас зададим бизнесу, конечно, нет. У нас и так достаточно другой территории. А если какие-то льготы это будут? А если европейцы скажут, а вот на территории развивающейся страны вам зачтем, а на вашей страны нет? Тут можно очень разные придумать варианты. Во всяком случае, держать это в голове, конечно, стоит. То есть вывод такой. Наверное, влияние Парижского соглашения на экономику Кыргызстана очень невелико. Во всяком случае, ближайшие там, лет 10. Но попытаться предложить углеродные проекты по статье 6.4 компаниям, российским компаниям, например, почему бы и нет? Почему бы не прийти в российский павильон и сказать,
там Северсталь. А почему вам в развивающейся стране дружественной России не сделать проект? Да? Почему бы нет? В всяком случае, говорить об этом обязательно надо. Это будет не быстро. Да? И известен анекдот из Министерства финансов. Сначала говорят, нет, нет. Ну что же вы отвечаете нам нет? Вы подождите, товарищи. 5 лет назад мы вам ничего не отвечали. Сейчас мы вам уже отвечаем нет. Вы же чувствуете, какой прогресс. Да? А еще пройдет 5 лет, уже будут отвечать да, да. То есть вот это вот то, что можно рекомендовать в российском павильоне. Естественно, конечно, надо понимать, какая компания. Росатом, у них свои цели, задачи, там Сбербанк тоже, они покупают только электричество, да. То есть нужен кто-то типа Северсталь, Новолипецкий металлургический комбинат, Русал, может быть. Ну, тут уже надо понять, у кого лучше контакт. Дальше пойдемте. Международные механизмы поддержки развивающихся стран. Вот по этому пункту будут очень ожесточенные переговоры. Они будут такие полуофициальные. Развивающиеся страны будут говорить, нам нужны гранты и на адаптацию. Чего? Водного, лесного хозяйства, здравоохранения. А вы нам даете кредиты, которые нам никогда не отдать на низкоуглеродное развитие. Это действительно так. Что тут можно сказать? Что... Конечно, зеленый климатический фонд – это вещь важная, но это очень малая часть средства. Так? С ним вы уже работаете, насколько я знаю. Тут, наверное, знаете уже гораздо больше меня. Второе агентство. Ну вот из агентств я попытался подумать, к кому обратиться прежде всего. Наверное, немецкой климатической инициативе. Да. Но когда и где? Например, на министерском сегменте. Если они будут проводить хоть какой-то сайт-ивент, обязательно туда идти, даже если будет вам крайне неудобно по вашей загрузке. Так? Потому что в целом средства делятся на 3 части. Агентства, банки развития, частные средства. ЗКФ – малая часть. Ну, часть, например, скажем, несколько процентов, 5% общего потока. Вот частные средства... Тут, конечно, очень много наличных связок. Да, это понятно. Северсталь и Русал – это ведь тоже частные средства. Фактически я вам уже привел этот пример. А вот банки развития – это, наверное, то поле, которое надо отслеживать на сайт-ивентах. Ну, собственно, об этом уже говорилось. Вот на этой 3-м фестивальной части конференции любые... Конечно, если это Банк развития Африки или Южной Америки, идти туда не надо, это понятно. А если как-то азиатские горные страны, или ЕБРР, или Всемирный банк, обязательно. Так? Теперь заключительный пункт, как принять участие Кыргызстану с максимальной выгодой для страны. Ну, все-таки нужно, пункт 1, все-таки имидж. Потому что очень хорошо, что у Кыргызстана нет отрицательного имиджа. Нет. Но нет и положительного, к сожалению. То есть Кыргызстан – это во многом терра инкогнита для тех или иных доноров, для тех или иных организаций. И поэтому визуализация страны, вступление в Climate Vulnerable Forum, вступление во все, что подобное чего-нибудь вот такое, это было бы хорошо. В какой-то момент была ассоциация горных стран, ее продвигали те или иные люди, энтузиасты. Это не пошло. А вот потому что, ну, все-таки много форумов и организаций не пойдет. А вот Climate Vulnerable Forum, он существует уже давно. Я бы рекомендовал именно него и обратить внимание. Второе, в имидже визуализации зеленая реклама, в хорошем смысле слова. Заметьте, там себя будут рекламировать так, как мы бы у себя в стране просто постыдились. Вот привожу вам пример. Когда в марте очень много говорилось про Северный поток, и мало про Северный поток-2, и мало по водород в феврале-марте. В некой дискуссии с людьми из Брюсселя, очень опытными, мне сказали: Алексей, ну вот почему ты не защищаешь свой Северный поток-2, говоря о том, что ведь по нему пойдет через 25 лет зеленый водород? Я ответил: Стефан, извини, но как-то это какой-то миф вообще. Я же не могу такими аргументами. Нет, не то, что можешь, просто обязан. Потому что вот хвалиться надо вот даже на таком уровне. Если нет прямой технически этому невозможности, хвались немедленно. Да? И защищай свой Северный поток-2, как любой гражданин России, не как сотрудник ВВФ, тем, что ничего, ребята, европейцы, потерпите. 25-30 лет газа, потом зеленый водород. Ура! Да? Вот
такой уровень вполне приемлем. Но, конечно, слова «уголь», как бы он ни был чистый, и «атом», и крупный ГЭС – это вето на табу, что говорится. Их просто не надо употреблять. Их не надо употреблять. Ну и еще раз повторюсь, что если вы хотите, насколько я понимаю, провести мероприятие по снежному барсу, да, снежный барс, он как бы off-topic, но ведь такое прекрасное животное, да. Если его позиционируете просто дружескую встречу глав делегаций стран, это уже хорошо, это уже успех, почему бы и нет, да. Встречи и венки с банками, безусловно, и немецкая климатическая инициатива. Немцы люди довольно формальные. Они не очень, в отличие, скажем, от американцев или россиян, пока с министром кто-то не поговорил, с тобой не всегда будут говорить. Это не то, что в России. Можно подойти к рядовому сотруднику и сказать: Марья Ивановна, а давайте мы с вами воду замутим. Говорит: ну ладно, хорошо, давай договоримся, только все-таки к министру нашему пробейтесь как-нибудь. Да? Вот там надо все наоборот. Там почему и так важно вот подойти к высшему должностному лицу, там, к уху или кому-то еще и сказать вот то-то, то-то. И он же не скажет нет, он скажет: мы подумаем. Это уже зацепка. А вот господин там Меркель-2, ну, я не знаю фамилии, да, сказал, что уже надо подумать, давайте думать вместе. И это будет, наверное, хорошо. Ну и в заключение, вот Ольга сказала, что в этом году не будет ужина, который Кен сможет оплатить для выходных, ну, в субботу или в воскресенье. Ну, это понятно. Ну, во-первых, денег просто мало. Во-вторых, Великобритания какая-то фантастически дорогая страна. Ну, давайте тогда, те, кто там будут, представители наших стран, да, 8 или 9 просто где-то соберемся, да, опять же, на пару рюмок чая денег у каждого хватит. Ну да, не будем заказывать ничего дорогого. Может быть, если Ольга найдет какое-то просто место недорогое, может быть, пиццерия, КФС, да все что угодно. Это как раз то место, когда даже министру не зазорно пойти в пиццерию, потому что это совершенно иная площадка, да. Давайте идем и соберемся. Но я бы предложил во вторую неделю, когда больше всего будет руководящих людей, им тоже часто интересно, тем более в неформальной обстановке. 8 или 9 вечером где-то соберемся, да, в свободном формате, каждый приходит и разговаривает, невзирая на границы между странами. Наверное, это будет хорошо. Спасибо.